Могу сказать, что в ближайшее время еще десятерым участникам заворушения под Верховную Раду будет предъявлена педозра, и мы обратимся в суд за избрание меропрещения. Это в основном те люди, которые участвовали непосредственно в самом столкновении, например, мы сегодня показали только часть видео, есть материалы, где у ребят под Верховной Радой отбирали щиты, отбирали каски, и после этого наносили удары в голову. Там есть люди несколько с разбитой головой и так дальше. И когда мы видим, например, бывшего министра Швайку, который героически отбирает у молодого солдата щит, а после этого солдат этот стоит с разбитой головой, то это требует наказания общества, вне зависимости от того, работали мы с ним в одном правительстве или стояли на одном Майдане. Это принципиально и важнейший момент для государственности. Если мы на это не будем реагировать на государственном уровне, государство не состоится. Это мое глубокое убеждение. Скажите, пожалуйста, Мы с вами виделись э, и с Антоном Герашником мы виделись на панихиде по погибшим как раз под стенами Верховной Рады. И вот Антон говорил о том, что э, были намерения, чтобы провокация была намного намного серьезнее, что планировалось больше гранат и кинуть в окна Верховной Рады. Скажите, пожалуйста, так ли это, на каком основании сделаны такие выводы? Есть оперативная информация, которая располагает следствие. И я э, на основе этой информации могу сказать, что э, даже задержанный участник... Э, должен был кинуть две гранаты. И лишь случайность не позволила ему это сделать. Он не решил собросить вторую гранату, не находясь под прикрытием домовых шашек. И по нашим оперативным данным были еще несколько групп, скажу так, аккуратно, которые предполагали действовать уже во второй фазе, когда взорвутся две боевые гранаты, и, как они считали, правоохранители ответят, в том числе с применением оружия, то тогда бы брошены были остальные гранаты. И в этом кровавом месте тогда бы произошла очень серьезная дестабилизация. Вот такой план, который вполне является возможным, и к тому есть у нас доказательные предпосылки. Большего сказать пока не стоит, потому что следователи не дают такую информацию публично. Но опасность была великая. Здесь я еще раз подчеркну то, что сказал сегодня в Верховной Раде. Великое достоинство и мужество правоохранителей, что они не ответили на все это. На, когда внутри уже стояли лужи крови и э, ребята корчились и умирали, то передний край стоял и делал все, чтобы не отвечать на вот эти провокационные э, китки, которые на них были. И в этом принципиальное отличие, чем нынешние правоохранители отличаются от э, той милиции, которая на Майдане разгоняла людей. И я считаю, что это очень важный момент. И каждый должен это понимать. И режим э, мирного времени не предполагает, чтобы каждый гражданин защищался от броска боевой гранаты. В мирном городе вы не носите бронежилета, я не ношу каску. И мы все полагаем, что мы находимся в мирных условиях. Никто не предполагал, что будет боевая граната, и поэтому на ребятах был, были бронежилеты второго второй уровня, а не шестого, например. Тогда. И такое может повториться, если мы не будем бороться с корнями вот такого терроризма. Почему важно наказание, в том числе и свободовцев, и всех, кто там в этом участвовал? Они должны понести ответственность за то, что они инициировали. Если они будут собирать такие, провоцировать такие беспорядки, сзади которых будут происходить вот такие случаи, и не нести никакой ответственности, мы все перестанем жить в спокойном Киеве. Мы, безусловно, приняли целый ряд мер для того, чтобы исключить такого рода вещи. Но без публичной поддержки на строгих мер и строгого наказания для авторов таких сценариев, это не обойдется. Это ключевое и важное. Я как политическая фигура, министр не процессуальной политическая политической фигуры, и сейчас утверждаю, что я обвиняю эти и его партию в том, что это произошло. И я как гражданин и как министр имею это право и должен это делать. Потому что за моей спиной лежат трупы ребят наших. Один лежит в коме, и еще 110 человек получили ранения. 80 из них спустя сегодня какое число? Две недели спустя. Спустя две недели 80 из них еще в больнице. Потому что осколок такая вещь, которая проходит очень глубоко, нагнаивается, уничтожает кости, уничтожает ткани. Я к этим ребятам в больницу ходил. Поэтому не надо мне рассказывать, что я затронул тонкие чувства тех гнибока, которые привел этих людей на бойню, и там произошло все, что произошло. А те люди, которые сейчас задержаны, в, отношении идет, в которых идет расследование, факты, документируются, чтобы не было никаких сомнений в том числе среди из задержанных, в которых задержались поличные, в которых официально оформляются эти видеоматериалы, которые часть из которых сегодня показывала. Убежден, что вопрос передачи этих дел в суд – это вопрос ближайшего месяца-двух.